сегодня на павлоградском мосту забетонировали дорожное полотно затем его предстоит заасфальтировать установить перила и освещение наша съемочная группа с утра работала на этом объекте подробности в репортаже валентина сычева сегодня закончились работы по бетонированию подвесного блока павлоградского моста после того как будет снята опалубка и бетон наберет силу появится возможность технологическому транспорту переезжать со стороны северодонецка на лисичанскую сторону вот Вложили 50 кубов бетона в непрерывном режиме. После этого появляется у нас возможность заниматься лисичанской стороной, заниматься тротуарами, фундаментами под барьерное перильное ограждение. После устройства барьерки и барьерки и перилки значит, будем заниматься непосредственно проезжей частью. Задача была на сегодня соединить и Лисичанск, положить бетон с 6 часов до сейчас. Сейчас уложено, выполнено все полностью. Работы по реконструкции моста закончатся предположительно в октябре. Валентин Цычев, Илья Трофимов, Падии.